и потом было еще несколько операций, то есть взлом госдумы российской, взлом нескольких областных администраций в России опять-таки. И постепенно пришло понимание, что это уже не разовые акции, что это постоянная такая деятельность, плюс где-то в конце 2015 года появились другие такие же объединения, тоже хакерские группы, которые пользовались другими методами, другими способами. И весной 2016 года на базе InformNapalm, это с наши появился украинский киберальянс, состоящий из нескольких групп. Сразу дела пошли гораздо поживее, потому что у всех разные умения, и вместе получалось гораздо лучше. А вже начиная з 2020 року український кібератанс офіційно зарегістриван як громадська організація, і ми вже пытаемся упорядочити свою деятельность, яка направлена і на атаку, і на защиту того, що знаходиться здесь. Друзі, як ви знаєте, у нас українська влада. Кажуть, що Україна не проводить жодних кібернаступальних операцій. Я підкреслюється, та так і є. Україна не проводить.